Даже головой разбивать не солидно. Вот такой вот слой ледяной корки образовался вследствие выпадения переохлажденного дождя сегодня утром и упадает прямо сейчас. Проблема в том, что она, хотя достаточно тонкая, очень скользкая. И сапоги, и ботинки скользят на ней только в путь. Будьте очень внимательны. Итак, в центре Москвы сейчас -2, -3 градуса, в районе МГУ даже чуть прохладнее. Ледяной дождь, снег и даже морось. Все эти небезопасные виды осадков, которые наблюдались начиная с 3 часов ночи, постепенно отступают, но очень скользко. На метеорадаре можно видеть, что зона осадков отходит к востоку. И как мы увидим чуть позже во время обсуждения достоверности прогноза, оттепель придет уже через пару часов и продлится довольно долго, несколько дней. Так что дыхание весны почувствуют все москвичи. Кстати, это первая оттепель за весь февраль, но зато какая продолжительная, хоть и долгожданная. Из-за ветра качество воздуха, согласно сервисам IQ Air и CityAir, будет довольно неплохим. И если прогноз оправдается, то ветер в течение второй половины дня сделает воздух еще чище. Теперь давайте посмотрим, что сегодня за прогноз. Наши друзья, погодный агрегатор WindyApp, предоставляют нам возможность сравнить, что дают лучшие погодные модели для столицы. И опять самое главное, на что надо обратить внимание, конечно же, на согласованность вот этого множества графиков. И мы видим, что уже начиная с полудня все лучшие модели солидарны. Осадки прекратятся, хотя, смотрите, количество снега прогнозировалось не так уверенно, но скорость ветра все равно будет уверенно повышаться. Моя экспертная оценка такой ситуации – прогноз довольно надежный. После полудня я оцениваю его где-то на 7 баллов из 10, так что имеет смысл ему поверить. Ну и, конечно же, оттепель прогнозируют абсолютно все. Кроме того, мы запустили суперкомпьютер и смоделировали поле максимальных скоростей ветра для всего Гагаринского района Москвы. Это было непросто, но мы же профессионалы. И вот прямо горячий пирожок, с пылу с жару. Вот такая техническая, непричесанная, сырая карта-схема скоростей ветра. На ней видно, конечно, на самом деле почти ничего не разобрать, но наиболее сильные порывы будут в районе площади Гагарина и начала улицы Косыгина, до 12 метров в секунду на уровне человеческого роста. Для тех, кто хочет поразглядывать ее внимательнее и в хорошем качестве, ссылка в последующих титрах. Ну и насчет наиболее комфортного времени на улице. Наша медицинская модель говорит о том, что из-за ветра в течение всего дня наше тело будет считать, что на улице ниже нуля. Как вы догадались, это естественно из-за сильного ветра. Также не забывайте, что ветер может вызывать излишнюю нервозность, поэтому относитесь к себе и к близким терпимее. И еще раз, осторожнее на тротуарах, очень скользко. И самое главное, на Москва Погода 2.0 вы можете задавать вопросы. Для этого нужно сделать всего ничего. Вам нужно сделать репост ежедневной записи нашего выпуска и задать вопрос в директ. И в самое ближайшее время вам на него отвечу либо я, либо другой сотрудник нашей команды, профессиональный метеоролог.